Реставрация корзины Минск. Попалась такая вот звезда. Но, увы, тут на десятку прослаблено. Не 20,0, а пришлось точить толку. Вот здесь по диаметру делать 21. На десятку в плюсе. С бронзы точил токарь мне. Потом вот здесь было 25,8. Прослаблено тоже на 2 десятки. Должно быть 26 по заводу. Получался сектор, болтался, вот так вот люфтил. Пришлось протачивать до 25,5. И это якобы она новая, она накаленная. Но, увы, также подойдет такой способ завтуливания вот бронзовой втулкой винца. ВКшкой протачивается, потому что накаленный, и прессуется втулка с бронзы. И потом протачивается по размеру вот этому, когда обточится выработка, если износ. Если бэушная, ну, поезжившая. То есть восстановить можно корзину, если зубцы хорошие. Вот. Теперь плотненько сидит. Даже он туго опускается. Люфта вот этого нету, чтобы не проскакивал. Также втулочка плотненько сидит даже. Заводскую ставишь, она болтается на десятке-то. Заводская 20 по нолям. Так что вот такой вот способ восстановления звезды. Вот 2 втулки бронзовые пришлось делать. Так что не все просто с этими корзинами в продаже. Не айс звезды, сырые. Вот эти вот зубы черные у них китайские, сырые. Сами сектора. Или харповики, как их называют, тоже сырые. Что это точится тяжело. Чтобы завтулить его, вот втулка она получается бронзовая. Так что вот так вот на заметку какой-нибудь пригодится.